Сейчас уже Макс уже начал, начал. Там дырочку не наступаешь. Ага. Не, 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 наступи вот, вот так вот, вот так вот. Не, открой. Там надо засунуть в пласт просто, попасть. Пробуй. Забирайтесь. Ты не хочешь коньком попробовать? Не могу, они хуёвые вообще, нога вам в крепление вообще не встает. Надо было от хватить. Да а позже, что тридцатка, что двадцатка, блин, вот идёт всё Хотя У тебя okay. из-за

Заходишь горки, сейчас там залез, там такие горы дальше. Да ну нахуй, мне стрёмно. Смотри у него как ноги трутся А у меня вообще пиздец был, я тут... Тут раз лучше повезёт. Ты видел, что тут происходило, Макс? Я не могу остановиться. Видел. Это маленькая горочка. Сейчас туда как дерево и хрупу что-то приседать, оно помогает? Попробуй, я Что-то, по-моему, внизу пиздец какой-то. Ничего, себе, Ваня выиграл. Давай ты, Сережа, давай. если хотите, можем объехать. что Что? Тормозить не вздумай, тут чувак, полетишь как тормозить? На жопу Тут тормозить не надо, просто а падать то, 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 то... Падать на бок. Вот так вот или вот так вот. Давай И стараться ешь. на задницу, ешь, на мягкое. Ешь. Давай, давай. Там лучше чайка вперед едет, подожди. Э, ты там лучше уйди. Не надо. Тут сейчас будут... Куда... Короче, давай, главное не ебануться а в вот эту яблоку. А, Влад еще раз хочет. Ты еще хочешь? Слушай, там не убирал, ехал чувак, тарань его, тарань его, ты еще палку вот так выстави и едь. Как это, это Да. Блин, ямы не вот вот туда вправо надо, не улететь. Надо хотя бы доехать до тех ям сначала. Вот до середины едешь нормально, а там, бля. Редкий не поехал Блин, тогда так и было, ты по дороге такая, две колеи yeah. Ну да, там стало, но тебе само тут разъезжается Походу до людей сюда ходят Молодец какой, сущий. Слышь, а ты красавчик, как кричал, блядь, сейчас я буду лететь. Ебать, ну не разгоняйся. Сейчас резко пойдет. А? Упадет? Да? Не знаю. А, видишь, съехал. А ты на том месте, что и я, Давай, теперь ты. Сейчас я на него лыжник. Чуваки пошли на гору. Давай! Игорь два раза стартовал и два раза упал, на третий поехал. А в чем мы тут в стрёмном месте стоим с тобой? Не знаю. Ну я вижу, куда вы Теперь Серега. Кто-то сейчас упадет. 30 березня, токарі, снег, ехали тут, и три чувака упало. Ну или левее, как хочешь. Ну справа, калия. Короче, мы едем. Сегодня скользко, мерзко. Лед. Не пытайтесь повторить это дома. Не надо снимать на iPhone, когда вы едете на лыжи. Впереди чайка, Влад. Сейчас скорость большая. По сравнению с... с тем, когда снег был без корочки, то просто ハハハハ